Это жалко. Но то, что он ушел на дно как представитель той армии, которая воюет против нас, радости не было предела. Там за стенкой наружной обшивки размещается носовая электростанция. Это главный распределитель. поступравлення енергетики і живучості, а чуть на Савіє, головний командний пункт. Це фундамент достатньо складний од на башню 130-мм гармати. От з цього я починав мій контакт з цим проєктом.